Доброе суток я Тамир. Сегодня мы поговорим о гибкости. То есть гибкость это не просто растяжка и красиво там махать перед девочками ногами или там в боевых единоморствах. Прежде всего это гибкость ума. Я покажу сейчас упражнение, которое при если, допустим, нет времени заниматься на гибкость, выполняя просто его на ночь и утром, когда вы встаете, то есть вы будете прогрессировать в растяжке. Итак, показывать я буду так, как не неподготовленного человек. Сначала берете, допустим, правую ногу и пытаетесь как бы сесть в продольный шпагат. Расслабляетесь и начинаете проседать. Обязательно максимально расслабляться. Потом не вставая, проворачиваясь как бы в суставах и не поднимая таз и корпус, как бы перейти в поперечку и отжиматься на кулаках, стараться коснуться груди пола. Так раз пять. Потом опять не поднимаясь, проворачиваясь в суставах на левую ногу. Опять расслабляйтесь и максимально пытаетесь сесть в шпагат. Опять проворачивайтесь в поперечный шпагат. Опа. И становитесь вот так вот на пальчиках, старайтесь стоять, максимально расслабляясь и проседая шпагат. Потом опять проворачиваясь в суставах, не поднимаясь, опять шпагат на правую ногу. Опять расслабляетесь, проседаете. Следующее, опять же возвращаясь в поперечный шпагат в суставах, Поджимайтесь теперь на тыльной стороне ладони. Опять же стараясь достать грудью пола. Снова проворачивайтесь в суставах и опять пытайтесь сесть шпагат. Потом проворачивайтесь еще раз в поперечку. Одну руку ставите вот так вот, чтобы на проекции ниже пупка другую тяпите вперед, расслабляйтесь и старайтесь ей шпагат. Потом также с другой. Вот, в принципе, такое элементарное упражнение позволит вам самое важное – прорабатывать тазобедренный сустав, который наиболее тяжело поддается растяжке и проработке. Это проработка так называемого боевого шпагата и перехода из продольного в поперечный, не поднимая таза. Это очень важное упражнение, потому что мало какое из упражнений прорабатывает именно вот так вот тазобедренный сустав. Потому что, как правило, шпагаты садятся именно из-за непроработки тазобедренного сустава. Поэтому делайте, делайте еще раз делайте, и прогресс будет у вас растяжки и, естественно, шпагат.